им достался накопленный результат негативный, который был в результате вот того, что было. Сами помните, декабрь, январь, не было лекарств, не было аптек и так далее. Сейчас ситуация развязана и есть обещания, есть понимание. Тем не менее, иногда бывают перебои в поставках или иногда бывает, что люди пытаются запастись в проб. Ольга Юрьевна тему знает, но даже какие-то острые ситуации, когда день-два у человека курс ему надо, сегодня комитет такую помощь оказывает. Все получили, все проще, все довольны. Я не знаю, кому благодарить за это, что нет больных в аптеках, а звонки ко мне идут. Благодарю. Чтобы жизненно необходимые препараты больше не приходилось искать по всей стране, руководство Подмосковья готовит новый формат договоров. Теперь аптеки должны будут действовать прежде всего в интересах пациентов, а не прибыли. Будет обязывать их не требовать, не просить, а именно обязывать заключать какое-то соглашение, в котором должно быть прописано именно поддержка помощи, выделение лекарств, даже если их на сегодняшний день Московская область не успевает закупить.